Сейчас большинство дверей в баню ставится, по крайней мере у нас на юге России, это стеклянные двери, потому что деревянные все время ведет, там она во время монтажа уже вроде поставили, все нормально, она уже потом ее там за 5 дней повело. Но стеклянные двери бывают разные. Вы приходите в популярные строительные гипермаркеты и смотрите там, радуетесь, что дверь там на 4000 дешевле стоит, чем в банных магазинах. Но там будет клееная коробка, возможно даже хвойная будет, там будет 2 петли и тоненькое 6-миллиметровое стекло. Как показала практика, за вот 10 лет я занимаюсь уже банями, 6-миллиметровые стекла, они периодически разбиваются. 8-миллиметровое стекло уже, когда дверь на 3 петлях, она, ну, это редкость, то есть это может быть в раз в несколько лет у нас клиенты говорят, что ой, мы разбили стекло. Поэтому это тоже странная экономия. Возьмите нормальную дверь. Я считаю, что это минимум 8-миллиметровое стекло, 3 петли и коробка из лиственных пород деревьев. Ну, то есть там, например, липа или осина.